сентябрьским днем сияло солнце золотое, листва желтела на деревьях, как всегда. Осень прощалась, Николай, уже с тобою, срывая потихоньку листья иногда. Еще не время золотого листопада, еще не время может уходить тебе, а смерть зловещая уже довольно рада. Она тебя подстерегла, знать, в сентябре. Хотя сентябрь сияет золотистым цветом, а на душе родных и близких горечь слез. Твоя душа прощается с реальным светом, и листья плавно падают с грустных берез. А в глубине моей души песня надежда, которую ты для любимой сочинил. И та любовь, она была и будет прежде. Народ России, Николай, вас полюбил. Там незнакомая звезда, что светит в небе. Летит, летит в спокойствии твоя душа. А кто она, что повстречаешься ты с нею? Другой звезды твоя душа и не нашла. Нам оставляешь свой талант и дарование. Твои стихи и песни мир весь полюбил. Быть может, кто переживет негодование, смертельный недуг, что тебя сразил? Николай Николаевич, поэзии времен, прощаемся сегодня мы с тобою. И память светлая и вечная, нет, не сгорит огнем. Ты был и есть лирической звездою. Спасибо, Николай Николаевич, за твой талант, дарование, что оставляешь нам. Большой низкий поклон до земли тебе. Земля тебе пухом, вечная и светлая.